Вы слушаете SBS Russian. Больше интересных материалов на сайте sbs.com.au/russian. Вы слушаете SBS на русском языке. С вами Лера Швец. Высокие медицинские расходы стали причиной того, что почти 2 миллиона австралийцев откладывают или пропускают приемы у врачей и специалистов. Вот такой вывод был сделан в недавнем отчете Института Гратен. В отчете также подчеркнуто, что некоторые специалисты в частном секторе взимают с пациентов в 2-3 раза больше, чем устанавливает Medicare за эти услуги. Институт Гратен предлагает лишить врачей, взимающих чрезмерную плату, государственного финансирования в качестве меры по исправлению ситуации. Подробности в материале SBS News. В ходе федеральной избирательной кампании 2025 года представительница оппозиции по вопросам здравоохранения Энн Растон заявила следующее во время дебатов с министром здравоохранения Марком Батлером в Национальном пресс-клубе в Канберре. Система здравоохранения Австралии уже давно является предметом зависти всего мира. Эта система основана на твердом убеждении, что независимо от того, кто вы и где живете, вы получите доступ к доступному и качественному медицинскому обслуживанию, и в основе этой системы лежит Medicare. Но хотя это может быть мечтой, многочисленные отчеты показали, что это не всегда реальность. Возможно, поэтому здравоохранение было одной из определяющих направлений кампании премьер-министра Энтони Альбанезе во время выборов. И также причина, по которой в центре внимания общественных дебатов были врачи общей практики. Мы, лейбористская партия, считаем, что Medicare – это сердце и, по сути, душа нашей системы здравоохранения. Мы считаем, что люди должны иметь возможность бесплатно посещать врача. Но новый отчет Института Гратен привлек внимание к врачам-специалистам. Элизабет Болдуин – одна из соавторов отчета. Это медицинская помощь, для которой необходимо направление от лечащего врача. И после того, как пациенты получают это направление, нуждаются в специализированной медицинской помощи, в нашей системе в настоящее время они сталкиваются с действительно сложным выбором. Либо они идут и записываются на прием к частному специалисту, и тогда они могут столкнуться с довольно высокими расходами. Только треть приемов оплачивается через систему bulk billing, так что они либо платят в частном секторе, либо стоят в очереди в государственном секторе, и время ожидания бесплатного государственного приема может длиться месяцами, иногда даже годами. И это нередкая проблема. Спрос на первичную медицинскую помощь и специализированные услуги вырос, как признал министр здравоохранения Марк Батлер. У нас растет население, которое сталкивается со все более сложными хроническими заболеваниями. Примерно 4 из 10 австралийцев посещали специалиста в 2023-2024 финансовом году. Средние расходы на услуги высокооплачиваемых специалистов в 2023 году составили $671 за услуги психиатра и более $350 за услуги эндокринолога, кардиолога, педиатра, иммунолога и невролога. Элизабет Болден говорит, что около 2/3 приемов по всем специальностям являются частными. Пациенты получают скидку Medicare и платят разницу, которая может быть существенной. Примерно каждый 5-й австралиец, обращающийся к специалисту, сталкивается с тем, что мы называем экстремальной платой, по крайней мере, 1 раз в год. Подобную экстремальную оплату взимают только около 4% специалистов, так что они действительно выделяются. И эти сборы более чем в 3 раза превышают сбор по программе Medicare, сумму, которую правительство оставляет за каждый отдельный визит. И эти экстремальные сборы могут составлять сотни долларов за одну консультацию. Эти цифры подтверждают врачи общей практики, такие как доктор Нинди Ахилан. Когда пациенты приходят на прием, они на самом деле не так часто говорят о стоимости приема у врачей общей практики, сколько о стоимости дальнейшего приема у специалиста. Иногда это означает задержку в лечении. Некоторые женщины просто вообще избегают лечения. Президент Австралийской медицинской ассоциации доктор Даниэл Макмаллан не смогла дать интервью, чтобы прокомментировать отчет. Однако в своем заявлении AMA заявили, что отчет подтверждает то, что они говорили все это время о необходимости большего финансирования государственных больниц, а также о том, что текущие скидки Medicare все еще недостаточны.
В отчете подчеркивается настоятельная необходимость реформ, которые позволят гарантировать, что скидки по программе Medicare будут соответствовать растущим расходам на предоставление своевременной и высококачественной медицинской помощи всем австралийцам. Частные амбулаторные услуги снижают нагрузку на более широкую систему здравоохранения, и постоянная поддержка этого сектора имеет жизненно важное значение для сохранения выбора, доступности и устойчивости. Результаты Института Граттон следуют за аналогичными отчетами Private Health Australia и опросом пациентов Commonwealth Bank о расходах на специализированную помощь. В обоих документах установлено, что пациенты в австралийской столичной территории, Новом Южном Уэльсе и Квинсленде несут самые высокие расходы на частную медицинскую помощь в Австралии. Элизабет Болден говорит, что эти высокие расходы оказывают негативное влияние на пациентов, потенциально приводя к пропущенным диагнозам, боли, которая иначе могла бы быть предотвращена, и дополнительной нагрузки на больницы. Она говорит, что необходимы решительные действия, включая финансирование миллиона дополнительных услуг по приему у специалистов каждый год в районах, которые получают наименьшее количество помощи. Также больше денег на обучение специалистов в региональной Австралии и своего рода порицание или пристыжение сектора. Правительству следует подсчитать, сколько в среднем взимает специалист за все свои консультации. И те, кто достигает порога в 3 или более раз за запланированную плату Medicare, должны лишиться финансирования Medicare. Мы не думаем, что федеральное правительство должно неявно субсидировать эти действительно экстремальные сборы пациентов. AMA утверждает, что это крайняя и ненужная реакция. В докладе слишком далеко заходит предложение о том, чтобы правительство отказывало пациентам в доступе к их скидке по программе Medicare просто из-за их выбора специалиста. Мы также призываем к созданию независимого управления частной системы здравоохранения для надзора за реформами, которые бы поддерживали более устойчивую частную систему здравоохранения, ту, который защищает выбор пациента и клиническую автономию. Репортаж Дебори Гроук команды SBS News на русский язык перевела и озвучила Лера Швец для SBS Russian. Поставьте лайк, поделитесь, комментируйте. SBS Russian в Фейсбуке.